Электроснабжение Якутска и центральных районов республики восстановлено. 4 газотурбинные установки городской электростанции работают исправно. Близлежащие улусы получают мощности от новой ГРЭС-2. Напомним, в результате взрыва без света остались больше 500 тысяч жителей региона. Располагаемой мощности достаточно для прохождения утренних и вечерних максимумов. Причин для беспокойства дальнейшего нет. Отключенных потребителей нет. На месте аварии ведутся ремонтно-восстановительные работы по повреждению здания и, соответственно, тех машин, осмотр, которые в большей степени, так скажем, подозрения их есть по их работоспособности, они выведены в ремонт для осмотра и последующего включения. 1 октября в 4 часа дня на главном энергообъекте Якутии произошел взрыв резервного источника. Сработала автоматика. 3 часа столица и пригородные поселки оставались без света. В результате ЧП пострадал старший мастер участка газовой службы. Мужчина получил 75% ожогов тела. Выяснилось, что в день аварии ему исполнилось 35 лет. На сегодняшний день состояние оценивается как крайне тяжелое. Дыхание на искусственной вентиляции легких. И по объему лечения получать все, что необходимо для данного состояния. В любое время может быть такая необходимость, что возможно переливание крови. Люди, застрявшие в лифтах, большие очереди на заправочных станциях и пробки. Такую картину можно было наблюдать в Якутске в первые минуты после аварии. Сейчас причины технологического инцидента выясняют следователи и сотрудники прокуратуры. Ведется расследование. Возбуждено уголовное дело по признакам состава преступления, предусмотренного частью 1 статьи 216 Уголовного кодекса Российской Федерации «Нарушение правил безопасности при ведении работ, повлекшее по неосторожности причинение тяжкого вреда здоровью по факту происшествия на Якутской ГРЭС». По данным следствия, 1 октября текущего года около 16 часов в машинном зале в результате скачка давления газа произошел взрыв газовоздушной смеси в газотурбинной установке номер 11 мощностью 12 мегаватт. За ночь в самом Якутске также были устранены проблемы с подачей тепла. Власти республики на особом контроле держат детские сады, школы и другие социальные объекты. От работы Якутской ГРЭС зависит электроснабжение не только столицы, но и десятков районов. Это 50% населения республики. В настоящее время в регионе ждут окончательный запуск новой электростанции. ГРЭС-2 должна стать одной из самых мощных на Дальнем Востоке. Айна Винокурова, Василий Соловьев, Руслана Максимова и Евгений Заборовский. Вести, Якутия.